Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Я рада вас приветствовать. В этом видео я покажу, как делать прибавки в полупатентной английской резинке без накидов или ложной резинки, все называют ее по-разному. И как же сделать прибавки? Мы сделаем прибавки в начале ряда, в середине с двух сторон центральной петли и в конце ряда. 3 вида прибавочек. Итак, давайте приступим. Прибавки в ложной резинке, патентной, полупатентной или английской резинке без накидов делаются перед лицевыми петлями. Вот они, лицевые петли. Перед ними делается прибавка. Перед или после, да, в зависимости. Если в начале ряда, то мы делаем перед лицевой. Если в конце ряда, то после лицевой. Провязываем лицевой, потом делаем прибавочку. Также, например, нам прибавки могут быть идти в центре. Например, если вы делаете клин или расширение какое-то. Вот, например, центральную петлю я сейчас помечу маркером, чтобы ее видеть, перед какой и после какой я буду делать прибавки. В этом ряду я прибавлю петельки в начале ряда, в конце и в середине, перед центральной петлей и после нее. Нужно сказать, что в этом узоре прибавки делаются всегда по 2 петли, потому что у нас как бы узор идет лицевая и изнаночная, и чтобы рисунок не сбивался, всегда прибавляем по 2 петли. Ну, давайте посмотрим. Получается, здесь в начале ряда я прибавку буду делать не перед этой лицевой, потому что у меня кромочная, и потом, хотя можно заморочиться, но я буду делать вот перед второй лицевой, да. Первую кромочную я снимаю, лицевую провязываем, изнаночную провязываем. Теперь, смотрите, перед этой лицевой мне нужно сделать прибавку. Прибавку будем делать из протяжки. Захватываем протяжечку, перекрещиваем ее, так накидываем на спицу на левую, провязываем лицевую. Делаем накид и в эту же петлю провязываем еще одну лицевую. Вот. И снимаем. Дальше у нас лицевая, изнаночная. Пошли по рисунку. Доходим до той петли, перед которой мы должны сделать прибавку. Вот она петля. Мы провязываем изнаночную. Вот она протяжка. Поддеваем ее с изнаночной стороны, накидываем на левую спицу. Накинули, спицу не вынимая, провязываем лицевую, накид и еще одна лицевая. Вот мы прибавили 2 петли. Снимаем. Так, это у нас лицевая, провязываем ее, и после нее мы тоже будем делать прибавку. И также из протяжки продеваем протяжечку, перекрещиваем, провязываем лицевая, накид, и в эту же петлю еще одна лицевая. Дальше пошли по рисунку до последней лицевой петли, да, после которой я также буду делать, вот она у меня лицевая, буду делать прибавку. Лицевую провязываем, и после нее делаем прибавку. Подхватываем перетяжку, вот она перетяжка, подхватываем, накидываем ее на спицу, провязываем лицевую, накид и еще одна лицевая. И дальше довязываем 2 изнаночные. Последний изнаночный и кромочная. Так, следующий ряд. В следующем ряду нам нужно связать, чтобы наш рисунок дальше вырисовывался. Да? Чередуем. Смотрите, кромочная, дальше у нас лицевая. Провязываем ее лицевой. Дальше идет изнаночная. Теперь смотрите, вот они, 2 петли, это накид и первая лицевая. Вот эту вторую лицевую после накида мы ее провязали как изнаночную. А здесь получается, лицевая должна быть двойная, поэтому накид и ту петлю мы провязываем 2 вместе лицевой. Вот. Дальше изнаночная и пошло по рисунку. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. Так, вот они 3 петли. 3 петли, которые петля, накид, петля. Мы провязываем первую изнаночной петлей и накид с петелечкой за заднюю стенку лицевой. Опять изнаночная, опять прибавка. 2 вместе лицевой, петля и накид, изнаночная. Дальше пошли по рисунку. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Так, смотрим, лицевая, значит, нужно провязать накид вместе с лицевой. Так, еще раз. Накид вместе лицевой, изнаночная, лицевая,
и 2 изнаночные в конце. Изнаночные и кромочную тоже провязываем изнаночной. Все, мы восстановили рисунок. И дальше, сколько вам нужно, провязываем. Сейчас я провяжу несколько рядов, чтобы нам рассмотреть, как же у нас прошли прибавления. Я провязала несколько рядов, и смотрите, сразу видно прибавки. В этом видео я показала вам 3 варианта. В начале ряда прибавка, в середине с 2 сторон и в конце ряда. Учитесь, дерзайте, у вас обязательно все получится. Если вам нравится видео, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии и, конечно же, подписывайтесь на мой канал. До новых встреч!